Только ты ничего не Да выкладывай завтра. я уже посмотришь. записываю Я видео. поняла. Потому Ну, что, ты завтра посмотришь? ты можешь Пойдём? помолчать? Могу. Нет, Ты можешь помолчать? Кноп, уйди отсюда. Ребят, всем здорово. Смотрите. Короче, по поводу кнопушка. Это моя тигр. Это моя кыска. Моя кнопушка. Купил такое вот огниво. Так вот она выглядит. С этой стороны я его уже потер его, конечно. Она в краске, как, ну не в краске, в матовой, какой-то глянцевый, как бы непонятно. Видите, вот блестит. Это я уже чиркал вот этим черкашом. Вот это об нее. Так вот, смотрите, что я хочу сказать. Сейчас у меня получилось добыть огонь дома в квартире, сидя на полу, блин, на линолеуме. Так вот, что я могу сказать. На улице в сырую погоду это очень сложно добыть огонь. Единственный это шанс, это если добыть огонь, это безветренное помещение, чтобы было, ветра не было. И самое хорошее, это если у вас одуванчики вот эти, да, но одуванчики, которые отцвели уже, вот эти, которые летят, дуешь, они летят, вот эти, пушок от одуванчиков, это раз. И самый оптимальный вариант, это вот вообще с первого раза можно добыть огонь, это камыш. Это камыши, ну в смысле камыш не просто трава камыш, а именно камыш, который... Но я запишу видео, именно камыш вот в бутонах, который растет, вот этот пух от камыша, да, пух, именно вот этот пух. То есть, когда вот вы камыш срываете, и то есть, если его, и вот этим огнивом будете чиркать, сейчас я буду чиркать, пробовать, ну, делать искру и попробую разжечь огонь. На, записывай меня, запиши меня, только ты меня, ну, там паузу не нажимай, просто записывай. Я вот, это сейчас у меня на данный момент туалетная бумага находится в руках. Сейчас я буду опять пробовать разводить огонь. Не знаю, но я вот один раз уже развел, я был счастлив, конечно. Правда, пришлось помучиться, но ладно. Сейчас попробуем еще раз. Но если долго мучиться, сейчас я... Время еще позволяет. Опа, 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 я развел костер. Все, убери ногу, убери ногу. Вот. Все, ладно, пожар наведу. Короче, туалетная бумага. Да, затушу. Сюда мне видео. Короче, туалетная бумага, в принципе, пару раз, вот у меня руками в пепле тушил, пару раз и туалетная бумага загорается. Но в сырую погоду на улице траву или там кору вы возьмете, вы ничего не разожгете. Даже траву, мне кажется, не разожгете. Потому что я траву тоже пробовал разжигать, и ни хрена у меня не получилось. Вот эта штука заказывал на Алиэкспрессе. Хотя такая же шляпа есть и все инструменты.ру. Вот один в один вообще. И на Авито продают эту шляпу. Тут, ну, вот выглядит вот такой, да. Сколько сантиметров? Ну, сантиметров, наверное, не знаю, 8 на, ну, 5 миллиметров где-то, ну, как сигарета обычно, скажем. Вот, но это обычная железка, скажем так, линейка, типа открывашка. Можно обычным ножом даже шкрябать. Можешь музыку выключить? Вот. Ты меня сбил, что я хотел сказать. Факт в том, что самый оптимальный вариант, если будет у вас одуванчики, вот этот пушок от одуванчиков, пух вот этот белый, вообще тема загорится прям с первого раза. Все. И если вы положите эти одуванчики и рядом туалетную бумагу, вообще у вас там сразу огонь добудется. То есть, как бы, ну, либо вот этот камыш. Камыш именно сухой, вот этот бутоны. Ну, поняли, который растет вот камышами, вот это как на огурец похоже. Ну, поняли, на что он похож. Вот вы его рвете, и он пух такой. Сразу загорится. Ну, давайте сейчас еще раз продемонстрирую. Попробую еще разочек зажечь. На, Зай, подержи меня еще разочек. Я попробую продемонстрировать, как мне получится. Вот это просто краска. Вот тут краска, а тут краски уже нет. Сейчас попробую еще раз. Сколько раз мне надо сделать. Пшикнуть, чтобы она... Опа. Опа. Пошел уже. Искра идет, но она... Искра идет, но херовая. Честно, я уже что-то устал. Я дрыкать, но мне же мозоль аж. Ну ладно, жить захочешь, не так раскорячься. Это ладно, сейчас попробуем.
Записывай. Сейчас мы разожгем еще раз. Блять, я уже уебался, если честно. Серьезно, ребят, очень сложно. Потому что нету этого пуха. Хотя рекомендуют еще магний, стружка магния, то есть напильником натрешь магний. И типа если ты вот искру дашь, и сразу магний вспыхнет. Не знаю, мне кажется, без этого магния можно просто тупо отделаться этим пухом от одуванчиков и пух от камыша, и все. Сейчас мы еще раз разожгем. Блядь, а? Мне кажется, у тебя там на весу должно быть. Да ничего там не надо на весу, я уже еще же, блядь. И туалетная бумага, вот даже ветра, здесь нету ветра, нету. Ничего нету. Все условия достаточно хорошие. Это мы тупо в затишье, да, находимся. То есть в землянке сидим или там, не знаю, подо льдом, под снегом. И вот так вот я, вот, блядь, ебусь, да, скажем. Ну, разжечь можно. Реально можно. Я же Блять. Честно, я уже уебался. Ну, извините, мой французский, ну ладно. Факт в том, что, ребят, можно, вы видели, что я разжигал, но не с первого раза она происходит, эта шляпа вся. Я уже и так, блядь, и так. Нет, так вообще никак, не. Ее надо под углом вот так вот. Нет, так вообще никакой. А дай попробуй, подожди, ничего там так и записывай. Сейчас дай попробую ножом обычно. Ебать, если мозоль, наверное, хорошо. Честно, если на пальце аж мозоль натер, который, блядь. Блядь, ножом. Ох, нихера себе. О, блядь. Ножом вообще красота. О, с помощью ножа, скажу опа, с помощью ножа вон огонь. Записываешь огонь? Все, тушу. Еще раз попробую. С помощью ножа вообще получается, что? Вот эта рукоятка, она маленькая. Она не дает нам того эффекта, которого мы хотим сделать. Сейчас попробую с помощью ножа зажечь еще раз. Смотрите. Получается вот ножик, да? Вот была. Сейчас зажгется, вот он уже дымится, уже дымит вон. Искры хуя, я уже вижу. Опа. С помощью ножа, ребята. Ты записываешь меня, Зай? Короче, ребят, с помощью ножа, вот смотрите. С помощью ножа довольно... Опа. Все намного проще происходит и легче. И быстрее. Потому что вот эта шляпа в комплекте, который идет ножичек, да? Она просто обычная железка. Нам нужен просто тупо рычаг, вот ход рычага, вот этот, вот, который создает искру. Вот этот, просто ножик. Обычный ножик, блин. Не знаю, там напильник, что там у вас будет под рукой. И просто под углом тупо вот так вот берете, вот так вот, типа, знаешь, вот, искру. Вот так вот создаешь хороший. Все, и будет у вас костер, пожар, и голодный вы не останетесь, там, не знаю, в тайге, где вы там не в пикнике, где вы там не находились. Ладно, ребят, всем спасибо, кому помог за такой обзор. Ну, ставьте лайк, подписывайтесь. Все, вот так вот шляпа выглядит. И, кстати, кремушку вот это, да, ну как кремень или магний, что это такое? Она вот, я сколько тер, она вообще не кончается, в принципе.
Ее хватит очень надолго, она вообще не кончается. Вот она тут блестящая, потому что тут краски нету. А вот здесь она черная, вот такая, она вся в черном цвете пришла. И получается искры вообще не было. Тут, ну, где я тер, типа, да, вот она блестящая, потому что я тут тер. И тут происходит искра. Но это вы там сами поняли уже. А это типа линеечка. Типа линеечка такая. Сколько она там, сантиметров 10, наверное. Пишет он 10, 20, 5 сантиметров. 5 сантиметров линеечка, вот это, вот ей чиркаешь, и вот эта открывашка. Да, я и зубами пиво могу открыть, и там, не знаю, ладошка, там, не знаю, чем. Бумага могу обычно открыть. Ну это ладно. Короче, вот ножик. Обычный ножик. Ну, все, ладно. Ребят, всем спасибо, всем пока. Давайте покеда.